Кто для Дмитра Кармазя рэп выконавец Симон? Ну это, наверное, темная сторона Дмитрия Анатольевича. Ну я, я бы, конечно, немного утрировал это понятие. На самом деле это просто Болі творча сторона моєї лічності. 17 треків, написаних спеціально для вулиць Запоріжжя, така основа дебютного альбому репера на ім'я Симон. Причому до платівки увійшли композиції, котрі цілком можна назвати автобіографічними, бо розповідають про дорослішення, творче становлення, а також інтимна лірика артиста. Ті, хто працював над створенням диска, стверджують, на ньому немає жодної придуманої теми, жодної історії. Записаною зі слів інших, там тільки про особисте. Тож тепер про вулки, проспекти та площі рідного міста знають, десь там живе та працює хтось на ім'я Симон. А от що ще хотів сказати репер своїм первістком, щоби уліці зналі, таке питання агенти офісу поставили у першу чергу. Каждый человек должен знать, где его основа. И вещи, которые ему дороги, он должен чтить и ценить. И я немного это все собрал в своем альбоме. И хочу, чтобы люди послушали и сделали свои какие-то выводы. Я знаю, что Симона очень любит девчата. Вот для того, чтобы ублажить девчат, было сделано что на альбоме. Конечно же, не мог я не затронуть такую глубокую тему. Да, есть песни, красивые песни, что очень несвойственно для моего амплуа, которое я посвятил девочкам. Что за девчина? Я предпочту молчать об этом. Их там несколько. Атмосфера, що панувала на презентації альбому щоб уліці зналі, просто супер. Цвях програми Винуватець свята Симон дещо нервував, хоча й не подавав вигляду. До нічного клубу, аби стати першими, хто почує композиції репера після офіційного випуску диска. Прийшло багато народу. Приїхали навіть гості з-за кордону Москвич Гріз виконував спільний із Симоном Трек. А сбирная команда Украины с брейкдансу здесь своим импровизированным шоу стала украшаю вечера. Сятуса просто, ну, я считаю, по запорожским меркам отлично. То есть лучше придумать нельзя. Я давно знаю Симона, очень хороший как человек вообще, как, ну, как, бы, как друг тоже, можно так сказать. Я думаю, у него много друзей, много поклонников, поклонец. Ну, что могу сказать, что ну, я, я счастлив, что он сделал все-таки свой первый альбом. Паровоз приехал на остановку уличной тусы, она это уличная тусы, Симон, сегодня. И как бы все чувствуют настоящий уличный стайл, и сегодня только лучшая музыка, лучшие эмси, лучшие исполнители. Про Симона альбом могу сказать, что альбом этот очень давно уже должен был появиться, выпрыгнуть просто из LT Records и большими огромными листочками дать свои плоды. Вот эти плоды, эти люди и все те, кто пришел его поддержать. Тусовка і дійсно видалася на ура камерою агенції чуток, навіть було помічено телеведучого Дениса Солдаткіна та реп-виконавицю Жанет, котрі задоволено посміхалися і качали головою та руками у такт пісень. Сам же Симон згадував події давно минулих літ. А саме той факт, що ще на зорі своєї реп творчості брав автограф у МСЦ. а той, у свою чергу, побажав юнакові швидше випустити власний диск. Так что ей верность. Симон таки и сделал сольный альбом, только для того, чтобы Эмс оценивал. Да, оценил. Мне очень приятно. Я уже и забыл, наверное. Это, наверное, было на презентации моего первого альбома 6 лет тому назад, на презентации первого слова. Я оценил, мне даже приятно то, что за главная песня альбома, чтобы улицы знали. Это изначально был придуман мой текст. Мы хотели сделать совместный трек. Я Симон и Лирик. Я придумал эту тему, чтобы улицы знали. И он, как бы, ну как бы не стал там типа, о, это не я придумал сюда. Ему настолько понравилась эта идея, что они с лириком решили сделать эту песню с заглавной альбомной и альбом так назвать. Мне, конечно, приятно, что Мое творчество, какие-то мои дела, э, как бы людей вдохновляет на создание уже своих каких-то проектов, в которых я принимаю уже участие просто как гость, а не как там суперпродюсер или там какой-то там советчик жесткий. То есть это круто. Спильную работу с Симоном, ты задоволен? Да, я доволен. Э, в альбоме Симона есть э, э, три трека, на которых я читаю, это под большой медведицей, хип «Хип-хоп ЮА и это «ЛД». Есть один трек, как сон, в котором я придумал припев. Есть один трек, чтобы улицы знали, в котором я придумал припев из-за главной песни То есть я поучаствовал в этом альбоме в целых пяти треках. А в, трек... а в альбоме всего 17 треков. Есть, можно сказать, треть альбома я вложил какую-то свою лепку. Это очень приятно и круто. Ты альбом слуха вид початку до конца и дуже уважно. Ты там что изменил? Ну, не знаю, короче. Может быть, какие-то моменты я бы изменил, которые касательные, может быть, может быть подачи, может быть некоторых строчек в текстах. Я просто первым делом всегда обращаю внимание на тексты, на общее звучание, концепцию альбома. Но в принципе... Мені подобається, що несмотря на то що очень довго все це делалось, альбом целостным. То Тобто, це концептуальний альбом. Це не так, що два трека хіта останніше попало. Це альбом, який нужен з часа до конца. Это як целостный художественный фільм. До речі, 17 й композицій альбому щоби улицы знали» 10 виконані спільно з іншими реперами. За чутками Симон навіть записав одну пісню разом зі своїм старшим колегою Простим. из ненавидомых причин на плате у ТЦЕ композиции не выявилось. Альбом я на самом деле не слушал, прям так полноценно от и до. Я его слушал кусками по одной песне по две. Качественный продукт я очень точно могу сказать. И могу сказать, что Симон растет. К сожалению, на альбоме не будет совместного трека. Мы записывали, но по ряду причин не получилось. Но не беда. Из каких причин? І не хочеться прямо прачечную нашу и всі секрети. Скоріше. Всего, не сошлись движения планет. Я не знаю почему, Много причин. Альбом, «Чтобы улицы знали, можна вважати сольним не тільки для Симона, а й для його бітмейкера та саунд-продюсера Лірика. Продакшн повністю лірика. Да, все биты сделал лирик. Только очень большое спасибо Валерию Сытнику, который мне сделал, ну, свел мне три песни и очень достойно. Я каждый трек пережил, я влаживал туда душу. Я даже тексты, наверное, знаю лучше Симона, потому что я как саунд-продюсер переслушал их больше, чем Симон. Я знаю наизусть его тексты, я, можно сказать, его фанат. Симон зізнається, хотів би поекспериментувати, спробувати створити трек з іншим бітмейкером однак, якось згодом на цей час друг та саунд-продюсер Лірик його більше ніж влаштовує. З ним легко та приємно працювати. А тому усі побажання та зауваження лірика, що він їх виголошував під час праці над диском, зазвичай виявлялися правильними та приймалися до уваги. А на сам лирик каже что не буду слухать диск Симона у своей машины. Я стараюсь слушать законодателей жанра метров. Я как звуковой работник, да, человек, который все свое время проводит на студии в рабочих процессе. Я постоянно ищу себя в качестве, в каких-то новшествах звуковых, технологических. Поэтому я стараюсь слушать лучшее. Это в основном негры с Америки, да. Я стараюсь брать с них пример, что-то для себя отмечаю. Свое стараюсь меньше слушать. Я немножко напрягаюсь, когда слушаю свое. Я вижу там какие-то недостатки, может, что-то нужно доработать там. Вот. Я в основном слушаю негров. Франция, Америка. То, То альбом Симона в машине слуха ты не будешь, потому что больше слушать его уже не можешь. Я скажу вам так, открою секрет. Я когда сделал альбом полностью, когда альбом прошел все этапы создания, последний этап это мастеринг, за эти все процессы ты его столько раз переслушаешь то в конце концов потом э, просто вешаешь его, у меня есть на стенке все продукты, которые выпускались э, под моим продакшеном, под моей музыкой. Я вешаю его на стенку своей двери и пропускаю, как бы начинаю идти дальше, начинаю делать что-то новое. Как бы там ни было, альбом Симона «Чтобы улицы знали» – «Видбувся». В улице люблять сильных. Чи вистачить молодому та запальному реперу тих самих сил, щоб не зупинитися та рухатися далі, покаже час.